Давайте посмотрим, что для вас стучит, гремит и так далее. Загадывайте себя, думайте о себе. Не забывайте, что расклад общий. Для личного расклада пишите в Телеграм, Инстаграм. Так, стучит, гремит, дверь откроет на сердце, под сердцем, сердце успокоит, стучит. Красавец. Какой-то стучит в вашу сторону, немножко потрепанный, но все равно ничего такого. Вот, стучит. Какие-то финансы идут вам, шансы на хорошие изменения в жизни. Но этот человек, мало того, что вам финансы идут, шансы на улучшение финансов, но вы как что-то боретесь и не знаете, и не уверены. В то же время здесь также мужчинка, который к вам спешит, но тоже мужчинка какой-то не понимает, что хочет. Вообще мужчинка с вами хочет семейных отношений, каких-то прочных отношений. Гремит. Здесь вы сама в себе, здесь вы сама со своими успехами, удачами, пожинаниями плодов. Результаты какие-то, которые вы рассчитываете, будут. Но не нужно сомневаться, не нужно бояться на изменение чего-то в вашей жизни. Что-то связано с деньгами. У вас что-то тут, какая-то денежная тематика идет, улучшение, в принципе, в целом финансовых перспектив. Какая-то, может быть, прибыль неожиданная. У вас идут хорошие перспективы на финансы. Тут здесь как будет какой-то бонус. Также здесь дверь откроет. Дверь откроет все-таки мужчинка. Мужчинка, никуда без него не деться. Мужчинка, который вас любит и который хочет быть с вами. Ему с вами нравится. Так. Сердце. На сердце какой-то ледяной принц, который страдания приносит, переживания, из-за которого вы очень много думаете, которому, может быть, вы особо не доверяете, но по которому грезите. И здесь вот такое пытаться будет проявляться, но странное проявление, нелепое проявление. Напишет: удалил, посмотрел, потерялся, вот из этой серии. Под сердцем. А под сердцем хочется какого-то обновления, легкости. Под сердцем хочется каких-то вести. Все-таки у вас все к мужчинке сводится. От принца какого-то полукровки, который где-то здесь затерялся, но все-таки вам очень хочется с ним каких-то налаживаний отношений, стабильности отношений, гармонии. И она, скорее всего, будет. Сердце успокоит не ваше. Вы не верите, что ваше сердце может успокоиться. Но сердце успокоит, возвращение идет человека в вашу жизнь. Уроки пройдены, и этот человек к вам придет. Долгие непонятные отношения, затянувшаяся ситуация, немного неясности, неопределенности. Общение вообще какое-то было непонятное из серии. Одно сообщение раз в пятилетку. То посмотрели что-то, то еще что-то. Короче, нелепое какое-то было общение. Но этот человек идет. Человек здесь был посвящен очень работе, ушел как бы в работу. Ему было не до отношений. Но здесь идет возобновление отношений и гармония личной жизни с этим человеком.